Почему, как ты думаешь, кошки всегда враждовали с собаками? Да потому что кошки считают собак лицемерами, подлизами, идиотами. А собаки завидуют кошачьей независимости. Вот, например, какой-нибудь пуделек или какая-нибудь другая сучка встречала хозяина около дверей с работы, визжит, орет. На это же без тошноты не взглянешь. Как так можно низко пасть, когда приносишь в зубах тапочки хозяину? Ты думаешь вообще, нет? Коты никогда не опустятся до этого. У них есть чувство собственного достоинства. А собаки готовы за миску похлебки на задних лапах пролететь.